Всем привет, ребят. Кто-то скажет, что сегодня очень мало новинок, да? Но для меня очень много. Это альбом Гитаракуру, альбом 44 Never Love Eternity. То есть я их буду сегодня все слушать. А потом еще там что-то, да? Дровзи и Колди. Дровзи и Колди. Прикиньте. Что там еще есть? Ну, короче, сегодня мы глянем Лил Морти «Голос улиц», ну, именно в этом видосе, да? А потом Бушида Джо «Night Before Xmas». Вот именно вот этого исполнителя я хотел глянуть отдельно, да? Потому что я его слышал только в фитах. Кого он был в фитах? У Трил Пила вроде был в фитах, да? На этом... На альбоме. Потом... Где он еще был в фитах? Я уже не помню, на самом деле. Ребят, честно, я не помню. И слушаем еще Fendi Glock. От него слушали два альбома. И Visa Gain Beats, да? Ну да, в общем, так. И, кстати, скоро выйдет видос с итогами вообще, типа, какие лучшие альбомы, да? Ну, лучшие альбомы за 2021 год, которые я лично послушал. Ну, я буду делать видос. Может, на выходных этих даже. И как-то так. Ладно, давайте слушать. Лайк, подписка и комментарий, колокольчик. Все делайте, оставляйте. Не жалейте свои лайки для хорошего трудяги. Ну ладно, давайте погнали. Лил Морти. Обложка классная, мне нравится уже. Последний альбом. Совершенно слышали уже. Понимаешь, строчки за губы. Бой, ты втыкаешь, ты ёпта до бублей. Сколько хочешь сильно, буду под дублы. Я на стрях и пила кубы. Ведь я заду подросток клубный. Из дров при нём две трубы. Мой соус хард, твой у урны. Все мышки длинные ноги. Мои бабки в сцену, длинные ноги. Домик собрал, шаги ноги. Еду на хлеба, пичи ноги. Другие майк, у меня фобия. Я в самом центре, ты на фоне. Сука, изгибайся на двух сторон. Я белая, я не помню. Сейчас ты не мешай. Пойми, шайни, шок, сильный бас, шкай, гамма, дрим, анилис, шайни, много остались, шайни, бойся, не байли, вода моя, шайни, это ножи не карманы, белый поднялся, да я теперь худый, чайный, жму тебе руку, бо я вижу, ты с ней, белый поднялся прямиком и здесь, не кричат мое имя, я голос улиц, белый мой голос прямиком всех улиц, я шоу брок, ще прибавил нули, мой старший нас всегда с собой кули, следую на этих встречах, сегодня мы сорвем тебя к луне. Как на кислач от стулья. Сколько нам кислач от стулья. Ты не верил, сейчас я стулья. Я влюбляю столько хлопа. Хит, солет, ничего. Не верю, не на лайк, я вижу, не слуху. Я голос улица, я полагаю внизу. Ему просто не ждет очередной суд. Его ждет очередной суд. В принципе, знаете, что... Ну, приятно. Все. Ну, в принципе, как вы знаете, хороший, в принципе, трек, да, по звучанию. Очень приятный, приятный, приятный. Я такого не ожидал. Ну, такой, знаете, вайб Born From Shine, да? Такой, исходит вайб от этого альбома. Ну, как, от этой композиции, да, из альбома Born From Shine, да, что-то такое. Ну, в принципе, хороший трек, но можно что-нибудь было и мощнее, мне кажется, сделать, да? Все-таки какой-нибудь такой мощный сингл дропнуть. Было всем приятно, мне кажется. Ну, так, чё, молодец, Лил Морти мне нравится, как бы, слушаем его на канале. Да. Один альбом глянули, кстати, Лил Морти 2. Ну, и клипы глянули всем, все такое. Сингл слушаем. Обязательно Лил Морти слушаем, потому что интересен. Погнали, Бушита Джо, тут
Фит Думи, да. И Трипсайд. Окей. С Трипсайдом интересно. Анализируйте Рекс Аншипи. Мой блики поют как трипи. У тебя старый флоу выки. Я реальный вампир, есть флики. Задача банчика вики. Узкие глаза как веки. Малыш, только начал я бэги. Но я треком открыл веки. Лил Нига хочет мне сказать то, что он видел по жизни чуть больше. Но Лил Нига сбудит боль от меня. Мы с ним на этом закончим. Мы выглядим как будто торчи. На попке. Между прочим, у меня есть рифмы на дни и ночи. Мог выпустить ванную в зал и строчим. Нет настроения, раньше было низко, как будто падение. Сейчас даю жаришку, бушу до жокения. Я хотел помнить, я хотел забыть. Ай, научи меня ты любить. Ай, дрифтом я могу плыть. Ай, не могу перестать искрить. На миллисяты тирекс, I'm tripping. Мой блики поют, как трипи. I'm tripping, трипи. Блин, прикольный голос у него, реально отличается от всех ребят, да? Прям тут такой, как бы уникальный какой-то у него голос немножко. Уникальненький такой голос у него. Не могу перестать искрить. На миллисяты тирекс, I'm tripping. Мой блики поют как трипи. У тебя старый флоу выки. Я реальный вампир, есть флики. Задача банчика вики. Узкие глаза как веки. Малыш, только начал я бэги. Но я треком открыл веки. Уча под небу шага он сделал пейн. На будет с утра мне сегодня все лень. Только за мне не нужен ее брейн. Она сосет мне как последний день. Так много дыма как завоз. Я беру толстое дерево в розы. Меня убило, но не нужен гроб. Не РПГ, но со мной сейчас мало. В студии делаем старгейзинг. Со мной жалость не поворываем хиты. Если ты нас не знаешь, смотри. Это просто фристайл, но мы не фри. Не нужен мой статус, сука, не фри. Я для них драгоценный, как не фри. Смотри меня, будто Netflix. В моем воздухе рисую эскиз. Нам не висят эти рекс, I'm tripping. Мой блики поют как трипи. У тебя старый флоу выки. Я реальный вампир, есть флики. Закачиваю банчи как вики. Узкие глаза как веки. Малыш, только начал я бэги. Но я треком открыл веки. Окей, мне понравился трек. Давайте слушаем второй. Сразу же с трипсайтом, потом уже делаем итог. Ну кого, кого? Не ждал. Мой глаг шалава, и он тебя выбыл. Я стою в центре, играю за спиритом. Шутер один в один, бэйби Сантана. Прежде чем он тебя убьет, будешь смеяться. Мой трек баран, ты с ним будешь бодаться. У меня есть жанры, куда податься. На мне сейчас зубки, я буду кусаться. Деньги на мне, как цаца. Белые форсы, как паста. Дебют альбом, прям как баста. Типа опасно. Я начал рано играть фальста. Ты хочешь, чтобы я дал свой пап. Но за это надо платить, брат. Чувствую себя, как в мате соса. Я никогда не задам тебе вопроса. Лучше да не чирки, но тоже лав соуса. Я вылил растишку на бабки для роста. Ты крыса короста. Ты мне не верил, вот это загвоздка. Мне было трудно, я сделал просто. Все свои деньги умножаю на 100. Мы втроем, называй меня Тайго. Уши дожой, он делает бэнго. Она стучит в мою дверь, а сон фейго. Эрабиян, бо, папил, окей, глад. Гэнхоло. Все, что ли? На самом деле, ребят, мне понравились оба трека, да? Оба классные, оба прикольные рифмы, у него панчи прикольные. То есть, хорошо. Реально, вот если будет много лайков, много ваших комментов, давай Бушида, давай Бушида. И будем слушать Бушида, обязательно глянем, обязательно будем с ним знакомиться, пишите свои песни, может, какой-нибудь альбом у него есть. Я еще не знаю, я не смотрел, я его отдельно не слушал. Будет интересно послушать вместе с вами определенно, да? Так что не забудьте ставить свой комментарий. В общем, классный трек, реально мне очень понравилось. Прям такой голос у него, блин, он так классно рифмует, прям он ложится на бит. Прям мне нравится, мне очень нравится, реально, ребят, 10 из 10 поставлю. Fendi Clock, Detox, with Again Beats. Окей. Блин, обложка ведь интересная.
Как помню, Фэнди Глок Экстази, обложка была офигенная тоже. Битс. Не говорят, мне нужно где-то. Моя роза на биткоин, когда я вижу природу. Купил у Фэнкеса биты, моя понятие того. Они зовут меня Буки, у меня нет сердца. Они говорят, мне нужно где-то. Моя роза на биткоин, когда я вижу природу. Купил у Фэнкеса биты, моя понятие того. Ребят, не-не-не-не. Ну, вроде приятно звучит. Ну, вы скажете, приятно, да, звучит? Но немного слабо, немного слабо. Мне этот соус, не знаю, мне, если честно, этот трек не очень понравился. Ну, серьезно. Не, ну, кому-то реально, ну, кто-то реально там прям фанат Фэнди Глока, да, то есть ему прям вкатит его такой голос, так бы, новая работа от него, да. Но для меня эта песня, ну, немного скучная почему-то, ну, я не знаю. Может, надо еще раз послушать? Я не знаю. Мне больше понравился альбом «Экстази», я вам честно скажу. «Экстази», «Фэнди Глок» — классный альбом. Но вот этот трек, не знаю, для меня, наверное, он мимо. Ну, все-таки это же мое мнение. Поэтому пишите свое мнение в комментарии, обязательно я его услышу. И подписывайтесь на канал, на Инстаграм, в друзья добавляйтесь ВКонтакте. Всех добавлю. Ну и все такое. Всем удачи. Надеюсь на ваш актив. Пока.